Телохранитель ветра. Эпизод 5. Погоня. Я буду защищать вас. Однако же, проворный малый. Да, совершенно верно. Без сомнений. Да, жила по адресу Аобаяшику, город Синдай, префектуры Маяги. Это ведь по соседству с адресом, по которому жил Араки Гензо в Синдае. Синдай. Прибывает поезд, вышедший из Скогута в 17:35. Будьте осторожны и постарайтесь не выходить за желтую линию. Простите, у вас нет конвертов для похоронного подношения? 120 йен. Идете на похороны, молодой человек? Да, внезапная смерть. Вы что, так и пойдете? Угу. Ну, хоть галстук оденьте. Надо уважать людей. Имейте приличие. За все будет 2620 йен. Поскольку ничего подозрительного за Кио-Чирёку в день происшествия замечено не было и не найдено следов борьбы, потерпевшая, скорее всего, подскользнулась и сорвалась вниз. Похороны Кио-Чирёку. Приличие, стало быть. Благодарю за терпение. Я муж Рёку. Сожалею о вашей утрате. Вы упоминали о страховании жизни? Я бы хотел задать несколько вопросов о ее смерти. Простите, забыл визитную карточку. Скажите, вы не заметили ничего странного в поведении вашей жены? Она бы никогда не совершила самоубийство. Если совершила, по контракту, заключенному с нами, господин Киучи, вы не сможете от нас ничего получить. Провести расследование – моя обязанность. Да, понимаю. Но я понятия не имею. Она звонила, говорила, что завтра приеду. «Все ли у тебя в порядке?» – спрашивала она. А на следующее утро... В следующем году была бы наша 10-я годовщина. Мы собирались отпраздновать это круизом, а тут такое. Я слышал, что Рёку ездила на экскурсию со своими соседями. Да, была собрана женская группа. Кто-нибудь сейчас из них здесь? Да, ездили вместе, но мы были в разных группах и жили в разных комнатах.
Когда вы видели ее последний раз? О, ее. Вы прям как полицейский какой-то. Последний раз... А, точно. Мы с друзьями ходили в караоке. А вернулись примерно около полуночи. Кажется, там был господин Киучи. Около полуночи. «Добрый вечер», — сказали мы ей, а она даже не заметила. Понятно. Кстати, а правда, что вы из-за этого обанкротились? А? Нет, нет, уж точно нет. Сколько хотите? А? Величина страховки. Так много? Тихо, не так громко. Благодарю за помощь. А, погодите. Сейчас. Сауна и номера Космоплаза Синдая. Черт, да тише ты. Всего после 3 месяцев тренировки у вас будет такой же пресс. Прямо не верится, Мишель, что такое маленькое устройство способно на такое чудо. Госпожа Харикава может что-нибудь знать. Они ведь были подругами. Араки Генза, Киташита, 3-й квартал. Хватит уже! Тихо вы! Чего вы приперлись среди ночи? Господин Танида, я тебя обыскался. Розовая? Да, идиотам такое нравится. Прошу прощения. Прошу прощения. Я могу все объяснить. Я у вас в неоплатном долгу. Слышал поговорку: вчерашний друг, сегодняшний враг. Мне больше нравится сегодняшний враг, завтрашний друг. Очень смешно. Постойте! Станция Кимуджику. А чего ты делаешь? Ничего. Если ждешь Джорджа, то он не придет. Ты это о чем? О том, что ждать бесполезно. Я правду говорю. Господин Джордж куда-то пропал. Куда? Не знаю. Врешь, или ты серьезно? Ай! Чо Джуан. Спасибо. А можно мне бульона? Я этого не заказывал. Не волнуйтесь, это за мой счет. Вы все-таки приехали издалека. Спасибо. Угощайтесь. Спасибо. Я сегодня освобожусь пораньше. Я еще вчера хотела раньше уйти, но у нас не хватает людей. Много работы? Это да. Работаю всего за 750 йен в час. С 11 утра до 6 вечера. В итоге получается 5000 йен плюс чаевые. Наконец наскребешь на небольшой отпуск, и тут такое.
Вам, наверное, не интересно слушать меня. Простите. Не страшно? Я вот одного не могу забыть. Когда мы приехали в Хододу Гисуно Сато, она спросила, нет ли у меня что-нибудь для удаления лака с ногтей. Когда Рёко задумывалась, она как ребенок грызла ногти. Выглядело просто ужасно, когда лак слезал. У меня ничего такого не было, но она ведь была учительницей. Поэтому очень заботилась о своем внешнем виде. Во сколько вы приехали? Мы остановились, чтобы посетить музей. Думаю, примерно 11:30 ночи. В автобусе она всю дорогу молчала. Не могу этого забыть. Наверное, ее что-то беспокоило в тот день, поэтому она так рано ушла. Но там же нет круглосуточных магазинов. Я знаю. Только... Вы не должны из-за этого так волноваться. Спасибо. Ублюдок. Сколько тебе заплатили? Тебя же спрашивают, сколько заплатили? 200 000 йен. И девушку. Сколько ты получал от нас? Отвечай. 220 000 чистыми. Плюс пособие и сверхурочные. Всего за 3 часа работы. Теплое было местечко. Простите, директор. Это была такая хорошая работа, что я просто взбесился, когда меня уволили. Прошу прощения. Я все исправлю, только дайте мне шанс. Еще один, пожалуйста. Тогда иди в полицию. А? Расскажи все, что сделал. В полицию? Так будет лучше всего. Это единственный выход. Понимаешь? Да. Эй. Пожалуйста, не тяните, спасите. Простите. Извиняюсь. Куда поедем? Да, я надеюсь на тщательное расследование. Вам не меньше нашего нужно разобраться с этим, чтобы очистить город. Да, вы правы. Мы немного перестарались. Но чего вы ожидали после того, что они сделали? Если хотите, я кого-нибудь пришлю. Чего? К вам посетитель. Давай, кто там? Когда хочет, любит, когда хочет, плюет. Не подумайте, я не смеюсь. Томиюки Кимбара. Расследование в моей шахте Кинджуку? Нет. Мы проводим расследование странных дел. Обычно мы ведем забытые дела, о которых большинство никто и не слышал.
Мы вытаскиваем на свет истории, которые кое-кто хотел бы скрыть. Это случилось примерно 15 лет назад. Холодной зимней ночью через тот город прошел товарный поезд из Токио в Аомори. Срочный товарный состав вышел с токийской станции Тачигава вовремя, но на конечную станцию Аомори прибыл с получасовым опозданием. Причиной задержки был пригородный поезд, шедший перед товарным. Одна из городских дорог проходила через пути. Кому понадобилось пересекать железную дорогу посреди ночи в такую погоду? Проводник связался из диспетчерской с поездами, шедшие следом, и сообщил о чрезвычайном происшествии. Нормальное движение удалось восстановить с трудом. Вы из-за этого приехали? Нет. Дело в товарном поезде, который шел следом за пассажирским. Как я говорил, он приехал в Аомори с получасовым опозданием. Но кое-что нам показалось странным. В составе, вышедшем из Токио, было 32 вагона. Но у нас, как их не считали, 31. Один вагон пропал. Сталеплавильня Ануки. Мы как раз говорили, почему умерла такая молодая и славная женщина. Она раньше была учительницей средней школы, но потом вышла замуж и открыла курсы английского языка. Вон там, возле химчистки. Она была хорошим учителем, преданным делу. Когда мой племянник учился в средней школе, она была преподавателем ему. Даже когда он перешел в старшую школу, она приглядывала за ним. Вы здесь давно живете? Ну не то чтобы, но... Точно, учитель Нагучи. Ее девичья фамилия была Нагучи, и все ее звали учительницей Нагучи. Да, правда, были ученики, с которыми она не смогла сладить. Потому что они были не здешние, а приезжие. Вон за тем круглосуточным магазином, где теперь хороший дом построили, на том месте раньше стоял другой дом. В нем жила ужасная семья. В смысле, они были странные. Именно. Вы не представляете, сколько проблем они доставляли нашей Йошихиро. Ну да, шайка малолетних негодяев. Особенно старшая. Она была достаточно хитрой, чтобы подбивать своих братьев на всякие пакости. В средней школе она была еще ничего. Но со старшей школы ни в какие ворота. Магазинные кражи для нее были мелочи. Они прогуливали школу и шатались по улицам. Она курила и отнимала деньги у других учеников. Не стоило ей прикрывать ее только потому, что она была ее ученицей. Лучше бы ее проучили хорошенько. Но все с ней цацкались. Ну, и ты тоже. Все с ней. Санае, Санае. Потому что она была красоткой. Эй, хватит. Что было, то прошло. Ну, конечно, она ему даже не отвечала. Не особенно вежливо.
Госпожа Танакура, это... В последнее время много чего случилось. Вот я и решила отдохнуть. Кстати, у вашего отца какие-то проблемы? Сочувствую. Что ж, прошу прощения. Мне пора на охоту, меня ждут. И вдобавок, они по ночам убегали из города. Что за поведение? Убегали? Никому не сказав. Понятно. Думаю, пора проявить вежливость. В суетном городе один человек ищет другого. Долг и милосердие идут рука об руку. Тьма сгущается. Замерзший поезд гудит в прошлом, уносясь в неизвестность. Что таится на дне этого мутного потока? Это и многое другое в следующем эпизоде. Извините, но мне пора уйти.